Ну что, друзья, случились такие выходные, после которых еще нужны выходные. Я с утра до вечера прибирала квартиру, помыла собаку, вымыла пол, выбросила почти весь мусор. Сейчас прям можно чувствовать себя как дома. Я постаралась в каждую комнату вложить душу. В спальне это гирлянда, с которой я знатно намучилась. Бывшая пустая комната сейчас прачечная, гладильная, гардеробная, а также с нотками мастерской. В ванной еще много дел, но хотя бы чисто. В туалете я часто пшикаю освежителем, словно я автоматический распылитель. На кухне моя любовь. Новая скатерть с салфетками и красивущая столешница, которую я позже дополню шторками.